песня про бенгальский огонь. Бенгальский огонь, бенгальский огонь, просто зажги бенгальский огонь. Если от твоих носков идет вонь, от вони избавит бенгальский огонь. Ребята, хотите немного новогодних историй? Тогда заходите на канал Мудрятина и смотрите новый ролик о том, как Дед Мороз спасает Новый год от самого Люцифера. Чего? Черный юмор, крутая рисовка и мудрые истории обеспечат вам новогоднее настроение. И обязательно подписывайтесь, ведь у Мудрятина еще так много крутых видео. Ссылочка, как всегда, в описании. А теперь всем приятного просмотра. Ну ладно, хватит уже тупить. Давайте новогоднюю историю рассказывать. С Новым годом, ребята! И первая наша песня будет про каток. Я так люблю каток, люблю смотреть на него. Веселый лютый хохоток затихает под весом его. Он давит всех до одного. Yeah! Он давит всех до одного. А теперь песня о том, как нарядить елку. Сначала купи для елки игрушки в магазине, но только убедись ты, что это не секс-шоп. Вау, вижу я, твоя елка купая. А ну-ка заткнись, заткнись, я сказал. Твоя елка купая. А сейчас песня про зимнюю, морозную, снежную погоду. Снег, под землей, цветочки умирают, птички улетают, солнышко веселей. Ребята, а почему искусственная елка лучше натуральной? Вот сейчас и узнаете. Полезно для природы, на полу не лежат отходы. Купил один раз и навсегда, сказала мне жена. Она разговаривает, я клянусь вам, помогите. А теперь песня про то, как все себя чувствуют после 20-го года. Я заедаю грусть салатом, оливье, оливье. 20-й год тебя вертел я на острие. Свалил я елку на себя, когда ее срубал. 20-й год, как же меня ты, как же меня. Я так от тебя устал. Я так от тебя устал. Здорово, народ! Если тебе понравилось это видео, то подписывайся на канал, жми на колокольчик, комментируй и рассказывай об этом видео всем своим друзьям. А вот тут можешь купить мои фирменные футболки, свитшоты и кружки. Спасибо всем моим спонсорам, и я увижу тебя в бесконечности!